Навчального року відзначають не лише у звичайних школах. Ми вам показуємо, як святкувала школа для дітей з обмеженими можливостями. Школа Ірини на свято завітали народний депутат Артур Мартовицький, депутат обласної ради Микола Пономарчук, депутат міської ради Олександр Братішкін, учні середніх шкіл номер 19 та 20 і ляльковий театр синтез та дитяча музична школа номер 1 день рождения. Нет на свете дня чудесней, веселее всем сейчас, ведь сегодня день рождения, день рождения у нас. Это любимый праздник всех жителей нашей маленькой страны под названием «Школа Ирины». Это очередной шанс показать и доказать всему городу, что мы достойные и полноценные его жители. Это еще одна попытка доказать всем и в первую очередь себе «Я могу». И это еще не все. Сегодня мы приглашаем вас и на первый звонок в нашей школе. Школа! Ты готова? Да. да да, да. да, да. Мы учиться готовы всегда. Всегда? Мы Математика всегда готовы Математика всегда. Математика нам не, не страшна. И другие уроки тоже. Сейчас только поздравлял шахтеров, у нас профессиональный праздник. И знаете, как вот созвучно. Хоть Ирина и говорит о том, что <coughs> впервые. Я здесь не впервые, это точно. Нет, ну на как праздник. На праздник. Народный... Да. Да. да, на праздник, да, да. народный. Здесь... Не я был здесь. Вы Генеральный директор. Да, да. Смотрите да, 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 да. видите, время. время, время да. Я, да. А у нас не записано. Ну и, и сегодня тоже. Я, как генеральный директор был и сегодня я тоже. Вот, я в шотерском костюме, потому что воскресенье, праздник людей мужественной профессии, которые, в общем-то, я всем шахтерам говорю, вот вы, вы знаете, Павла Радуголь это шахтеры, которые не на словах, а на деле доказывают и защищают энергетическую безопасность Украины. Добывают 50% украинского угля и несут в наши дома тепло и свет. И вот вы знаете, ваше дело, то, которое вы делаете, то, что вы сказали в своем коротком вступлении, вы тоже несете тепло и свет и надежду в души людей. И огромное спасибо в первую очередь вам, Ирина, Андрею, людям неравнодушным, которые взяли на себя вот эту миссию, тем преподавателям, которые есть с вами, которые на общественных началах занимаются, тем, чем вообще-то, конечно, должно заниматься и брать на себя государство. И пожелать вам низкий вам поклон, на чистого сердца, за, за то, что вы делаете. И вот я как государственный человек, да, 27 лет отработал в шахте. Так, избрали меня люди. Вот и как государственный человек. Вы знаете, вот мне хочется пожелать мудрости нашему государству и нашему, нашему руководству, и президенту, и премьеру, и э, э, руководителю там, э, Верховной, Верховной Рады чтобы не занимались болтовней, а реально занимались и помогали тем людям, вот вам, тем людям, которые, знаете, сделали уже первый шаг, и чтобы государство поддержало. Я хочу вот, вручить, вручить, вручить вам подарок. Ну, что, что заказали, то и это. Так? Конечно, да, мы должны да. И вот сюда тоже, без этого, чтобы вот такой, как-то подсластить, подсластить вашу жизнь. Сладкий слав, подарок. Спасибо По вам огромное. Положение. Вы у нас уже не первый раз, как что, не раз не очень, очень теплая, душевная такая атмосфера а, настоящего праздника, и я очень э, хочу сказать огромное слова благодарности ученикам, э, учителям, родителям школы Ирина Андрюш, вам и всем, кто причастен к этому празднику. Вы действительно делаете очень-очень важную работу. И городу Павлограду, наверное, в этом очень сильно повезло. Ваше обращение вот сейчас, оно, ну уже поймите, сердцем оно принято мною. И считайте, что мы начнем Я там, Андрю, мы начнем с Андреем немножко активничать в этом направлении. И что-то сделаем в этом. Я думаю, что у нас получится. А праздник, он действительно всех на душе. И сегодня день рождения. Я как депутат городского совета представляю сегодня новую политическую силу в городе Павлограде. Возрождение и символично, что в Витроджине, в этой партии, одним из основных пунктов есть это социальная защита и поддержка вот тех людей, кто этого очень сильно, очень сильно требует, очень сильно нужна она им. И в этом, наверное, есть какой-то символ. И, но с днем рождения... Но какой день рождения без подарка? И вот мы, наверное, сделаем этот первый шаг в поддержке вашей школы, в поддержке ваших детей, чтобы у вас все получалось. Примите от нас вот ноутбук. Вот, Спасибо. и мы дети Спасибо. Спасибо за подарок, Тем более, что у нас в расписании наших занятий есть урок компьютера. А я, Александр Владимирович, хочу сказать вам такую вещь. Буквально вчера я смотрела в новостях тоже информация о том, что у вас состоялось собрание вашей партии. Да, да, да. И чтобы ваша партия тоже была всегда в ногу со временем. Чтобы у вас всегда был попутчик, советчик. Я вам хочу тоже спасибо, вот такую моду, И тоже вам удачи, процветания спасибо, всего спасибо. самого наилучшего. Спасибо. спасибо. i <laughs>